адвент-календарю. Так, вот прогрузилось у нас все. Теперь мы идем к адвент-календарю и смотрим, когда появится следующая ячейка, когда мы можем открыть. Я очень хочу, чтобы мы нам сказали 2 часа ждать. Там наверху у нас номер 4. Сейчас пока что не видно. Вот там. Я увидела и потом сразу побежала вниз. Может, хотя бы в этот раз повезет. Кстати, вот меня сломали, вот что у меня есть. Сейчас я вам покажу. Как всегда, вы знаете, что меня всегда скамят, и опять-таки скамят. Так, мы сейчас ищем, как мне дать подарки. Ой, подарки, то есть вы видели, мне подарили подарок, особенно на Севастопол. Это моя самая лучшая друга. Если она увидит это видео, спасибо ей большое за все. Да, я люблю ее. Так, я пока что ищу эту девочку, которая меня скамит.
домика второго. Короче, ой, блин. Пока. Пока-пока.